Всем привет! Добро пожаловать на мой канал, и сегодня у меня новый хобби-влог. Так что, кому интересно, оставайтесь со мной, приятного вам просмотра. Я сегодня буду раскрашивать в дневных грезах Ханны Карлсон. Я уже выбрала для себя иллюстрацию, более того, я ее начала раскрашивать за кадром. Сейчас покажу, что именно. Вот такая иллюстрация. Я потихоньку ее начала раскрашивать. И сейчас вместе с вами продолжу. А для начала разберу карандаши, брутфунеры. Просто в том месяце, когда я там что-то в кровати, например, докрашивала, еще что-то, я переложила нужные для этой раскраски. По-моему, для этой. Карандаши. Вот, сейчас достала упаковку брутфунеров и хочу все это на место положить. Вот. Ну, что-то давно я брутфунерами не раскрашивала, хотя они мне нравятся, они, конечно, классные, а уж особенно, когда я только-только их приобрела, я вообще была в полном восторге. Вот, но вот, знаете, действительно понимаю все больше и больше, что когда большой набор, мне довольно-таки скучно становится. Ну, то есть, по факту, например, вот этим небольшим количеством карандашей я параллельно там еще что-то раскрасила и абсолютно не парилась. То есть 12-24 для меня это даже уже вообще более чем. Поэтому, да. Ну, не знаю, если будет когда-нибудь желание приобрести призмы, потому что у меня одно ж время было прям сильное желание их приобрести, а сейчас вообще как-то канцелярии, даже когда есть возможность взять что-то бесплатно, я, как правило, не беру, предпочитаю там что-то другое. Взять пряжу, например, хотя я раскраски по-прежнему люблю. Кстати говоря, интересно, где карандаш номер 2? А, вот он-то. Тогда непонятно. 1, 2, 3, 4. Тогда здесь все получается по порядку. Это они как-то странно сдвинулись, что ли? Да, здесь вот единственный недостаток – это то, что вот эти вот отделения, они не очень глубокие, и бывает так, что они умудряются как-то так сместиться, вроде бы все лежат, и возникает одно какое-то свободное пространство. Ну вот, и поэтому, может быть, потом и куплю, но призма, да, будет все же… У меня всегда была мысль поштучно, не поштучно, ну не знаю. В принципе, призмы, да, наверное, из-за редких цветов полный набор есть смысл взять. Так, и здесь нужно теперь по порядку. 42. Я вот еще говорила, что, наверное, Vista Artista акварельные у меня 12 штук. Мне их вообще более чем хватает, и я бы их или повторила бы, или купила там максимальный набор. Сколько у них штук, я уж не знаю, 48, наверное. Вот, возможно, возьму. Потому что они мне понравились. Во многом даже больше, чем Монделуза 72 цвета. Так что да, так, это 74, 75 и вот 79. Все карандаши вернула на место. Ну, наверное, раз я их взяла, может быть, я ими здесь и пораскрашиваю. А то, правда, давненько я их не использовала. Сейчас еще хочу достать вот Берлинга металлик и тоже вернуть карандаш на место. У меня, по-моему, из Монделузов из маленького набора куда-то задевался один карандаш. Ну, либо он в большом наборе лежит, либо в коробке. Ну,
То есть ничего у меня не теряется, просто имеется в виду, что где-то лежит. Ну, давайте приступим, пораскрашиваю. Мне вообще, честно, я бы даже, может быть, бы с огромным удовольствием бы села и весь месяц красила данную раскраску, потому что это одна из любимых раскрасок Ханны Карлсон, но мне жалко ее заканчивать. А вот, например, если говорить, какая самая нелюбимая, то это вот «Маскарад», но ее именно желания нет заканчивать. Так, я, пожалуй, возьму 78-й Брутфунер и, соответственно, к нему, наверное, можно взять для разнообразия 116-й. Вот такой вот 116-й. Это я планирую пораскрашивать вот здесь. Поэтому, скорее всего, буду Ханну раскрашивать, вот «Дневные грезы». Так, ой, вот здесь я не докрасила. Буду раскрашивать так, потихонечку, не спеша, по одной иллюстрации в месяц. Хотя, конечно, всяко может быть, но как-то так. Просто вот «Маскарад», я не знаю почему. Я даже вот пересматриваю то, что уже раскрашено, и там, ну, вроде как все нормально. То есть мне не очень нравится, как у меня вот последняя иллюстрация мной раскрашена получилась. Ну, вот этот разворот. А в целом-то там все вроде как и в порядке. И даже какие-то иллюстрации нравятся. Там вот этот вот кот, с которого, по-моему, я начинала красить эту раскраску. Я его раскрашивала как... Так, в чем у меня рука? В креме. Как у него форма, как будто РЖД. Но почему-то не нравится. Ну, в смысле, как получилось, нравится. И зверюшек я люблю, и котеек в том числе. А отвращение он у меня вызывает. И я не могу понять, в чем дело. Вот, а это прям такой релакс. Сиди себе, получаю удовольствие от раскрашивания. Так. Ну вот. Хорошее сочетание. Ну, вообще, мне кажется, вот сейчас я понимаю, что, по-моему, такое чувство, что они, ну, наверное, от бумаги зависит. Где-то плохо, ну, как и любые карандаши. Просто вот сейчас я крашу, ну, невероятно мягко. Прям вообще. Так, что я хочу посмотреть? Это где они были не мягко? В другой, что ли, раскраске? Нет, в этой раскраске мне показалось, что они не мягкие. Может быть, просто это всегда возникает ощущение от светлых оттенков, не знаю. Или докрашивала в кровати. И там неудобно. Ну, я думаю, что, наверное, еще вот эти листочки я также раскрашу этим сочетанием. У нас вроде как реально потепление, а батареи все так же сильно топят.
Прям вообще невозможно. Очень жарко. Но, тем не менее, я проспала вообще 12 часов. Это просто... Ну, это хорошо. Сейчас собака поспокойнее. Он, правда, можно слышать, что он еще поскуливает. Из-за своей там подружки, все дела, но вы знаете. Но уже все так идет на спад. И этой ночью и он спал. Сегодня даже есть попросил. Я, когда его миску из холодильника вытащила, он мне и разогреть даже не дал. Накинулся. Вот. Так что аппетит потихоньку возвращается. И вроде становится на собаку похож, а то, правда, какой-то дикий звереныш, который просто вот не моя собака, как говорится. Ну и главное, я надеюсь, что мой режим наладится. Потому что я когда ночью не могла заснуть, ну, вот, например, вчера весь день я прям старалась не спать. Меня вырубало ужасно, но я терпела. Я еще, знаете, была очень рада, что я все равно выдержала день на дефиците калорий. То есть даже со своего режима питания не ушла. Хотя я боялась, что так произойдет, потому что обычно, допустим, я спать ложусь, стараюсь ложиться рано, вставать тоже где-то в 6 утра, и у меня время, отведенное на еду, его не так много в сутках. И я иной раз и 1200 калорий не набираю. А тут я боялась, что я наберу 1500 или же даже больше. Ну нет, на дефиците. Потому что я постоянно, мне нужно было какой-то допинг, я постоянно что-то ела. Ну, правда, в основном это, конечно, была китайская капуста, что-то такое. Пару раз были орешки. Но орешки, кстати, мне помогали, потому что они хоть и калорийные, но они прям так дают насыщение хорошее. Но, например, убираться я вчера не смогла дома. Ну, я на сегодня это оставила. Я сейчас поснимаю видео. Вот. И приступлю. Единственное, я не понимаю, откуда у меня такая апатия. Я даже, знаете, сегодня так сейчас стояла под душем и думала, а с чего мне начать уборку? У меня вообще раньше таких вопросов не возникало. А сегодня я даже как-то думаю, так, с чего я начну, чтобы все это быстро-быстро убрать, навести порядок. Более того, какая-то такая, знаете, апатия, что вот, ну, даже... Ну вот у меня сейчас началась, допустим, анемия, да, по некоторым причинам, и мне нужно, в общем-то, просто дело-то обычное, попить лекарство. Я вчера утром выпила, а вечером, ну ладно, вечером я уже вспомнила про это в кровати, понятное дело, я не стала вставать, это правильно, думаю, то взбодрюсь, не дай бог, и не усну снова. Это нехорошо. Ну вот я сегодня с утра встала, позавтракала, что-то поделала, пошла в душ, сейчас все снимаю видео. Вот кто мне мешает выпить сегодня лекарство? Вообще, по идее, нужно же их пить даже 3 раза в день. Ну вот да. Так, теперь надо бы выбрать еще какое-нибудь зелененькое сочетание, но другое. А вот думаю, какое? Наверное, возьму 94-й цвет. И какой бы мне еще взять? Ну, 3 здесь вряд ли, это прям надо супер-супер затачивать. Мне, честно, не очень хочется. Ну, потому что это всегда напряг, вот эти квадратные точить. Значит, 94-й возьму.
Наверное, возьму 115. Так, сейчас сразу наберу. 115. Угу. 90. Ой, это какой у меня? 83. Так, 94. Да, вот он, это 94. И я вот думаю, а возьму-ка я, знаете, какой? 28. 28 это черный. Вот. Хотя, как я говорила, здесь все-таки 3 карандаша, наверное, было бы не везде желательно. Взяла вот эту точилку ашановскую новую. Сейчас я особенно черный подточу, потому что в механической не получится. Так, а это почему-то сломала карандаш. Ну вот, подточила вот так вот. Ну, честно скажу, что хоть сами карандаши, конечно, и оттенки красивые, и они мягкие, но вот покупать их действительно стоит, когда они там вот за 120 штук, там 1080, да, они, по-моему, стоили тогда, когда мы все их покупали. А мне они, в общем-то, бесплатно обошлись, потому что там кэшбэк, еще что-то, плюс бонусы были от банка, которые я потратила, еще что-то. Ну, короче говоря, я за них, по сути дела, не заплатила. Вообще. Получается так. Это, конечно, идеально. А так лучше брать обычные формы. Но я так предполагаю, наверное, на них и, возможно, даже и скидки-то были, потому что вот такие прям бешеные, именно, видимо, из-за формы. Потому что форму они классную сделали, необычную, а вот, ну, странно, а почему не подумать о том, чем их точить? Вроде бы как они и затачиваются, то есть подобрать-то, вот ашановская точилка, ну, обычная самая. Но все равно, какая бы точилка хорошая ни была, самая лучшая это механическая, ну вот как по мне. То есть я свое мнение не навязываю никому, но, понятное дело, многие отмечают, да, что механическая, она получше точит. А с этим вот как раз возникают проблемки. Так, а здесь я сначала прошлась черным, а потом вот немножечко желтым, и получается такой необычный оттенок. Мне лично нравится. Так, ну давайте вот здесь еще. Так-то я с удовольствием раскрашиваю. Я еще вчера умудрилась вязать с адски больной башкой. Я умудрилась все-таки некоторую часть салфетки связать. Но мне очень хотелось. Прям очень. Но мне еще просто хотелось, знаете, вот попробовать пряжу. Не ту, которую я купила, а которая у меня уже была давно. И мне очень хотелось попробовать, что вообще получится у меня или нет. Потому что я хлопковые нитки, в принципе, ну как, понятное дело, я из них вязала, но это было давно. И, конечно, вот хотелось немножечко так воскресить в памяти. И главное дело смотреть, какой размер салфетки получится. Но получается чуть-чуть меньше. Ну вот я рассказывала, что я в Леонардо все-таки нашла по толщине нужные нитки. Но не взяла, потому что цвета мне не зашли. Они какие-то, знаете, даже вроде есть и нежные цвета, и все, но они все равно какие-то вот грязноватые. То есть я так
Причем где-то хлопок и лавсан, хлопок и вот это ананасовое волокно. Но я не знаю, я так догадываюсь, что, наверное, у нас, может быть, нет вот этой технологии, что ли, окрашивания. То есть, видимо, сам по себе хлопок, он изначально, если его окрашиваешь, как я понимаю, вот этот грязноватый какой-то оттенок, он присутствует. И, видимо, у нас, может быть, не обладают или не хотят, как бы, да, вот эту технологию. Потому что смотришь, вот те же бразильцы, у них пряжа прям яркая-яркая, при том, что 100% хлопок. И очень странно. В общем, поэтому я толщину нашла нужную, а брать не стала. Ну, неинтересно. Поэтому пока обхожусь еще акрилом. Но из акрила прям нужный размерчик салфеток получается, то, что надо. А это скорее, мне кажется, больше подойдет под какую-нибудь вазочку. Так, а вот черным карандашом, мне кажется, что так надо совсем-совсем чуть-чуть, чтобы потом пройтись вот этим светло-зеленым. Чтобы так не плотно покрывать бумагу, чтобы в какие-то промежутки вот прям вот этот зелененький попадал. Получается классно. Потихоньку организовываю свой вязальный уголок. Но там потихоньку, потому что я много всего, и я так стараюсь, чтобы как-то это... Ну, рассортировать все. Тем более, что это не окончательный вариант, потому как мне нужно некоторые вещи отдать, и тогда у меня будет больше пространства в шкафу. Но это все со временем. Сейчас самое главное, что вот после ремонта, когда я все положила и сказала, что это временно, это растянулось больше, чем на год. И я туда вообще практически не притрагивалась ни к чему. Поэтому сейчас для меня самое главное организовать, чтобы все было удобно, а уже потом доделаю. Так что в любом случае я там и мебель буду переделывать, перекрашивать. Так что я думала, буду ли я там вот шкаф продавать или оставлю его. В итоге я приняла решение, что я его оставляю. Но все будет другого цвета. Ну, на это тоже надо время. Все это будет зашкуриваться там. Вот. У меня есть для этого все инструменты. Но это тоже все вот потихонечку, не спеша. Но я прям хочу себе такое пространство, где можно будет именно вот здесь раскрашиваю. Хочу вот, чтобы, да, в другой комнате было пространство под шитье, под вязание. Но не так, чтобы, как, знаете, вот в раскрасках у меня здесь все лежит, карандаши, тому подобное. Нет, там я хочу, чтобы, например, машинка, оверлок, это все было убрано, спрятано, да, но чтобы это было легко достать, когда мне требуется, например. Плюс с освещением надо немножко подумать. Потому что там у меня, в принципе, в основном, можно сказать, такое приглушенный свет, а нужно что-то еще приобрести, чтобы было удобно все делать. Ну что ж, в общем, как-то так дело двигается. Я не знаю, какой будет фон. Скорее, наверное, я буду здесь сухую пастель использовать. Вот. Ну, это как-то менее проблематично, потому что
чтобы бумагу не вело, потому что тут, ну да, скорее всего. Хотелось бы, конечно, с акварелью побаловаться, но потом возникают сложности, даже если это детская акварель, и она не протекает. Когда бумагу ведет, потом очень неприятно карандашами там возюкать. Вот, ну, а это видео я тогда уже буду завершать. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, заходите в Инстаграм 3 семерки, рыжая 3 восьмерки. Я благодарю вас за просмотр, желаю здоровья, хорошего настроения, вдохновения, уютных раскрашивательных вечеров. До скорой встречи, пока-пока!